Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Лимон. И сегодня будет вторая часть механизмов Майнкрафт. И сегодня я по памяти буду строить механический камин в Майнкрафте. Для этого нам понадобится адские кирпичи, кварцевый блок, так, липкий поршень, красная пыль, рычаг, по 2 раздатчика. Потом вспомним. Так, для начала делаем вот так. Вот такую штуку. Теперь ставим здесь 2 раздатчика. Так, делаем вот здесь так. Ломаем здесь и раз, два, три. Раз, два, три. И закрываем опять. Ставим сюда адские кирпичики наши. А здесь поршни наши. Так, как бы мне их сейчас поставить, я не понимаю. Придется это сломать. Кирпичики и раздатчики. Ладно, теперь нам, я забыл, нужно еще красный факел нам нужен. Так, вылетаем сзади, нажимаем на Shift и ставим сюда факел наш. Он нам больше не нужен, как раздатчик. Берем рычаг, ставим сюда. Он нам теперь тоже не нужен. И поршни нам не нужны. Теперь нам еще нужны... Нужен, точнее... Нет, нужна все-таки. Нет, нужны. Нужны железные прутья. Вот так делаем. И их убираем. Теперь берем красную пыль. Так, ставим сюда кварцевый блок. Здесь мы тоже это уберем. Вот так проломаем. Он довольно компактный. Так, опять нажимаем на Shift и ставим. Этот механизм довольно компактный. И его можно делать в механических домах ваших. Так же, как и эту штуку. А, забыл. Ломаем здесь. Берем опять эту. И нам нужно еще 2 зажигалки. 2 огнива. Сюда ставим огниво и сюда. Ставим так. Убираем. И нажимаем на рычаг. Круто. И красота. Но, к сожалению, у этого механизма есть такой очень огромный минус. 2 минуты ваш огонь будет гореть, а потом он погаснет. Да, этот минус нельзя исправить. Жалко, конечно. Но все равно выглядит круто. Просто для... выпендрежится. Вот просто. Выглядит уже круто. Здесь вы можете доработать, чтобы оно вот так не стояло. Можно сделать, например, рычажок берем. Например, сделаем... Давайте сделаем вот так. Убираем здесь рычаг, ставим его сюда. Убираем здесь красную пыль. Это закрываем. Вот так. Нажимаем. И все равно работает. Вот так мы это закроем опять. И вот так. Вот все. Круто. В общем, опа, один уже погас. В общем, всем пока. С вами был Лимон 312.